Всем привет! С вами Шевелевы. И вы находитесь на канале Rumax. В этом выпуске вы увидите, как можно дома своими руками изготовить декоративный камин, при этом затратив на это всего лишь 1000 рублей. Для камина нам понадобится 5 листов пенополистирола или в народе пенопласта. Размер его 60 на 120 сантиметров. Далее нам понадобится картон. Можно взять обычный, можно вот как мы коробки купили. Дальше для украшения камина нам понадобится вот такая штука. Я даже не знаю, как она называется, но в общем увидите, как мы будем потом украшать. Дальше нам понадобится, конечно же, клей. Взяли универсал специально для пенопласта, чтобы он не плавился. Дальше нам понадобится клей ПВА. Это чтобы клеить наши кирпичики и салфетки. Тоже все дальше увидите и все посмотрите. Также мы купили краску, которой будем красить кирпичики. Белая матовая, без запаха. Что еще? Ну, конечно же, кисточка. Можно взять побольше, можно поменьше. Вот. Малярный скотч. Рулетка. Будем отмерять и сейчас чертить. Маркер. Можно взять тоже обычный, у нас какой-то перманентный. Вот. Ну и чем, собственно, вырезать, это ножичек канцелярский. Вот, ну, в принципе, все. Нарисовали схему, по которой мы сейчас будем расчерчивать наши пенопласты. Ближе потом вставим фотографию, посмотрите, заскрините и сразу тоже будете делать. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Ну вот мы собрали каркас. Между собой листы мы склеивали клеем. И еще по швам проходились монтажным скотчем. И когда он у нас закончился, мы использовали обычный скотч. В некоторых местах, например, вот здесь вот видно обычный скотч. Вот. Также мы сделали специально немножко сзади выступ, чтобы у нас камин заходил за плинтус. То есть был плотненько к стене. Вот. Еще когда в конце будем устанавливать, мы его окончательно закрепим, чтобы его невозможно было сдвинуть. Вот. Также по периметру нашего камина мы вот так вот сделали из потолочных плинтусов такие вот молдинги. Вот. Для украшения. Ну и, собственно, сейчас мы начали вырезать вот такие вот кирпичики из картона. Вот. Дальше уже будем вам показывать, как будем их приклеивать. Ну и обрабатывать салфетками, клеем ПВА и краской. Вот и все. We all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes.
Ну вот и все, наш камин готов. Мы его собрали из пенопласта, наклеили кирпичики. Также мы обклеили салфетками и клеем ПВА. Вот, и, собственно, покрасили на 2 слоя, в 2 слоя. Вот, и также украсили новогодними носками. Вы можете, в принципе, украсить как вам угодно. Я повешала фотографии, елочные игрушки, свечки и, конечно же, наш костер. Это палки, мы их нарвали в лесу. Вот, ну и, собственно, гирлянда. Все.